soli nasca ми Сам Господь, похожий нашу роба, приспоминай Моїану, вісім святі, місіс плащ, вісій поконі, отнюди, що по тебе з печати дослідження. Всякое спрящення свяної ім, слава і ділом, і помишдення, я по благодійні чоловіку від Богу прості. Я поніс чоловік, і живу в путь і своєшні, не бої він, хромі ріка, правда твоє прадові. Воскресенье и животных усовших воробатый Бог, Признапоминай мои анартисти Божена, и тебе славу посылаем все изначальному це, и при святым не платень, тяжело твоящих духов, Денис Брис Стои в Аве. 3 жовтня 2024 року. У засіданні священного синоду Української православної церкви під головуванням блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онупрія слухали рапорт Пресвященного митрополита Олександрійського і Світловодського Багалепа про причислення Далиху святих Іоанна Похаденчика, встановленням Дня пам'яті 12 листопада по Старому стилю, 25 листопада по новому стилю та внесенням імені святого до церковного календаря Української православної церкви, враховуючи рішення комісії по канонізації святих. При священному синоді Української православної церкви протокол номер 4 від 30 липня 24 року ухвалили. Перше причислити лику святит Іоанна Походенчика. Друге затвердити іконописне зображення святого. Третє. Затвердити представлені проекти Тропаря і кандака святого. Четверте. Останки блаженного Іоанна Походенчика Христа Ради Родивого вважати святими мощами. П'яте. Пам'ять блаженного Іоанна Походенчика Христа Ради Родивого звершувати. 12 листопада по Старому стилю чи 25 листопада по Новому стилю. Календар 6. Календарні комісії внести відповідні зміни до церковного календаря Української православної церкви. 7. Піднести подяку всемилостивому Богу дивному у святих своїх, що явив нам нового молитвенника за святу церкву. На наш народ. С оригиналом Вильна Антоний, митрополит Бориспольский и Броварский, керующий справами Украинской Православной Церкви. В трудные времена испытаний Господь посылает особых людей, которых мир не принимает за своих. Это Христа ради и Родины, призванные Богом в такой форме духовного подвига обличить мир его грехам. Одним из таких людей был Иоанн Кухадейч, который подвязался в селе Плоском Знаменского района Кировоградской области. Ничего не известно о его происхождении, где он родился, кто были его родители, как прошли его юные годы. Известно только одно – в селе он появился уже взрослым. Он был среднего роста, худощавым, его одежда была очень бедной, потертой, заплатанной. Иоанн постоянно ходил босиком, только в сильные морозы наматывал на ноги тряпки. При себя носил сумку с заплатами. Иоанн не имел крова над головой. Очень часто ночевал под открытым небом около святого источника. И когда на землю опускалась ночная темнота, он предавался истовой молитве. В такие моменты он совсем не был похож на безумного. А юродивым он представлялся для того, чтобы скрыть свои добродетели и чтобы только Бог знал его душу. В поначалу все говорили, что он какой-то странный, с причудами, на первый взгляд необъяснимыми не с точки зрения здравого смысла. Речь его была невнятна, но вскоре сельчане стали замечать, что эти причуды, так называемые, являются не плодом безумия, а действиями промысла Божия, посредством которых Бог заботился о своем создании. В 1920 году в селе был открыт и освящен источник в честь Казанской иконы Божьей Матери. Как это происходило, свидетельствует, как ни странно, один из богоборцев. В архивах осталось его, остались его свидетельства. Некий Тратюк Никита Савич писал, что в селе Плоском, Дмитровской тогда волости, некому неуродивому спустился с небес ангел и сообщил ему повеление Божие заключавшиеся в том, чтобы он указал верующим на окраине села плоского старую, давно забытую и засыпанную землей крыльницу, и, и, и сообщил, что в этом колодце целебная вода. Ангел, по свидетельству богоборца, также предупредил юродивого, что как только будет открыт колодец, то благочестивые верующие будут исцеляться водой от него. Далее говорилось и о том, что эта весть скоро разнеслась по окрестным селам, колодец был очищен, и к нему потянулись люди. В некоторые дни там собирались сотни людей, а в праздничные тысячи. Главным в жизни блаженного была любовь к Богу, которому он служил в таком тяжелом году. Поэтому Иоанн не мог жить без церковной молитвы. Он усердно посещал храм Божий, любил молитву и, считая себя нелицемерно великим грешником, молился перед входом в храм на память, не давая даже в храме утешения своей плоти. По обыкновению люди подавали блаженному милостыню. После богослужения блаженный брал все, что ему подавали, шел к бедным, многодетным семьям и все раздавал. Таким образом, показывая, что без любви к людям не может быть любви к Богу. На Радоницу он обязательно вместе со священником и приходским хором обходил в кладбище с молитвой об усопших, истово крестясь и невнятно подпевая. Блаженный был всегда в странстве, ища небесного царствия. Часто он удалялся на несколько недель в черный лес, здесь он уединялся в молитве в день и упражнялся в посте. Возвращаясь в село, он был почти без одежды, весь разводанным. Люди снова его одевали, пытались обуть, но все опять повторялось. Он все раздавал, одевался в и продолжал свой подвиг. Проводя такое равноангельное житие, блаженный сяжал дар, дар, прозрения, но этим даром пользовался очень сокровенно, не превозносясь и не гордясь. Тайные знаки предупреждали людей о грядущих испытаниях в жизни личной или в жизни целой страны. В начале 40-х годов прошлого столетия люди заметили, что блаженный грозно показывает людям на небо и сразу начинает нести метлой землю. Долго думали и гадали, о чем предупреждал их Иоанн, пока не началась война с фашистской Германией. Тогда все стало ясно, само собой. Во время этого грозного испытания, данными Богом благодатными дарами, Иоанн Бакаденч с великой любовью заботился о людях. Военные лихолетия не обошли и неприметное село Плоское, где часто бывал Пахадевич. Его заняли немцы. Блаженный Иоанн неоднократно предупреждал местных жителей об облавах на молодежь, которую повсеместно на оккупированных территориях угоняли на работы в Германию. Также Иродивый Иоанн своими действиями предупреждал жителей села об обстрелах. Предупрежденные Иродивы сельчане смогли укрываться, оставаясь таким образом живыми. В 1943 году незадолго до освобождения села, немцы и полицаи по слове расстреляли блаженного Иоанна и в течение трех дней не давали возможности его похоронить. Местные женщины в конце ноября ночью взяли тело и похоронили на кладбище села, и на могиле поставили в камень весной крест. И по сей день православный народ с благодарностью помнит, подвиг Иоанна Покаденчика, его любовь к Богу и людям, его подвиги, благодатную помощь и заботы.